Ви почитаєте. — Ви які роботи? Я в які роботи? Далі за дорожчим руком. Ну, ваші гімруха. працівники, заходяться на проїзді? Хто ще? Давайте, давайте. Добре, добре. Ну, моменти... А мож... що, автомобіль поламався? Чи так, поламався. Взяв і від'їхав нормально. Вода закипіла. Вода закипіла. А потім впала температура і поїхав далі. Це ж ваша любима отмазка. Ні, а якщо водію погано, ми викличемо швидку, все буде нормально. Давайте, будь

на Шапошникова было совершено нападение, которое однозначно связано с его профессиональной деятельностью. Его неизвестные похитили возле стен своего дома среди белого дня. Затолкали в джип, вывезли в лес, избили. Вероятно, его бы убили, если бы не случайные свидетели, которые, которые сп... просто преступников. Вы <век> слава нет другой деятельности, кроме журналистской и кроме его общественной деятельности. Последние три года он живет в режиме, в 8 часов утра встает, идет суд, судится с ГАИ, с МВД, с прокуратурой. До 12 часов ночи он занимается этими делами, потом он снимает сюжеты, выкладывает их на сайт. Опять-таки, опять касательно сюжеты, касательно злоупотребления ГАИ, злоупотребления ГАИ, э, МВД, прокуратуры. То есть, другой деятельности у него просто нет, личной жизни у человека нет. Это не связать с этим невозможно. Он находится в больнице, на сегодняшний момент он с трудом подбегает. Раз, мы с тобой! Раз, мы с тобой! Раз, мы с тобой! Милиция пытается эвакуировать машину активистов дорожного контроля. Как видно, как вы в административные права порушены. Как мы можете затримать автомобиль. Вы начнете не попросить. Даже вид под видно, в административные права порушены. А вы, вы право затримать. Милиция с народом! Міліція с народом! Это 50 рублей. Дайте хабаря ему! Хабаря дайте! Он же говорил, 50 на гривне! Хабаря дайте! Эвакуатор перегородил улицу! Вы, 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 вы. Я А теперь Захарченко! Я сказал, Захарченко! <минут> Захарченко, виходь! Захарченко, виходь! От Леопольд, виходь! Потім вживали заходи щодо переміщення їх, щоб вони стояли не спорушені. Це можна, якщо ви хочете, поцікавитися, навіть в міській адміністрації. Шановний Тищенко, ви, як завжди, говорите неправду. Правду. У мене питання, Правду. а інші вам вже за три дні уроці, що робить МВД? МВС. Ми вже не віримо. А, а я не вірю Там вам. Зараз вони стоять. Скажите, пожалуйста, почему до сих пор, до сих пор не сняты э, ви видеофиксация с камер, которая идет вдоль дороги, где везли Лара Ростислава? У меня есть факты на видео заснято, что никто не приходил, ни с прокуратуры ну, не приходили. вчера, вот, например, был представитель главного следственного управления, он сказал, что ваша информация вот сегодняшняя не отвечает действительности. А у меня есть запись. Запись чего? С камеры наблюдения. Вы сами ее сняли? Нет. А кто? Я взял в, в магазине. Ну передайте ее видите. Так, а там есть, Это там есть тебе. еще четыре да. камеры, которые сделайте копию, оставьте себе. которые могут только вы взять, я... а не я. То, что я, я смог взять, я взял. Следователь вчера уверял, что если такие, такие видеокамеры установлены, то записи этих видеокамер уже в милиции. Я могу не знаю. Так никого не было. Там я ходил по всем адресам, никто это не был. Я сейчас уточню. Никто не приходил. Я никто уточню. не спрашивал. На меня и, ну, смотрели с квадратными глазами. Я как как? Я никто не сюда. приходил. Если милиция за пять дней не может установить факт похищения, не надо и, и, и только, и, только и, сейчас да, и возбудить уголовное дело именно по факту похищения, следователи, которых вы вчера обещали, также не были, не, не было вчера следователей, по крайней мере по состоянию на 7 часов вечера, когда я был а в Слесарова. Ну, вы обещали, что следователи придут, что сейчас э, вы. Вы. Охрана сейчас была у Ростислава вчера, Вы сейчас перезвоните то, то, что вот вы вчера. Вы перезвоните Ростиславу. так мы вчера были, мы были, вчера до 7 часов вечера. Мне сказали, что у него взяли показания, уже материалы повезли в прокуратуру. Так, охрана да? была у Ростислава, то, что ну, тоже ну, вчера Вам сказали, каким образом эта охрана выставляется? Ну, то есть понятно, то есть, есть процедура, на которую можно списать, бездействие определенное. Да? Скажите, не... Не пожалуйста. Мы сейчас вы хотите попасть в Да, да сейчас, мы пообщаться с если... скажите, скажите, пожалуйста. Я об этом расскажу. После, инцидента, после инцидента, сразу после инцидента, вы мне лично звонили. Да, конечно. И звонил пан Тыщенко. То есть это. Тыщенко, зам, зам командира полка. Да. Они были в курсе буквально сразу после инцидента. Да. Почему, да. почему сразу не было сделано Операция «Перехват». перехват. Ведь это был журналист. Перехват чего? Перехват именно я по думаю, этой вы... машине. Это же нам Дж... Дж... Андрей, да. по процессуальным вопросам, если вы хотите задать вопрос, вы зададите министру, он пригласит там представителей следствия. Я начальник пресс-службы. Меня Хорошо. тоже не посвящают во а все нюансы следствия. Хорошо. Как я думаю, посвящать не будут и Хорошо. Вас тоже. Хорошо. Давайте Хорошо. так сделаем. Давайте мы тогда зададим вопросы Захарченко. Пожалуйста, мы хотим собственно, с ним встретиться. Собственно, мы с вами об этом и говорили. Так мы так, хотим мы с ним хотим встретиться. Ну, так я слышал, да я хочу пройти. Да. Хорошо, ну, мы, да. ждем. Мы, мы ждем. С, э, с заместителем министра, к сожалению, с самим министром мы не смогли встретиться. Нам на встречу вышел замминистра и э, разговаривал от имени министра. По нашему требованию взять под особый контроль ход расследования уголовного дела относительно нападения на журналиста Шапошника, нам был дан утвердительный ответ, что дело на контроле у министра. Мы попросили, чтобы этот контроль был реальным, а не номинальным. Насколько это будет соблюдено, покажут ближайшие несколько дней, насколько будет контролироваться ход расследования. О публичном признании, наше второе требование. Нам пообещали, что в самое ближайшее время будут сделаны или уже сделаны заявления в прессу о том, что все-таки действительно основной версией следствия является именно журналистская деятельность и правозащитная деятельность Шапошникова. Браво. По третьему пункту нам конкретных ответов не дали, но пообещали, что, по крайней мере, пообещали, что... Заказчики будут наказаны вне зависимости от того, какого они ранга. Опять-таки, то, насколько действия будут соответствовать сказанным словам, покажет только в ближайшее время. Взятие под особый контроль дела об избиении главного редактора газеты «Дорожный контроль» Кириенко. Также нам было обещано, что министр возьмет это на свой личный контроль. Посмотрим, как будет проходить дальше следствие. По поводу сформирования спецотряда ДПСГИ при МВД Украины и обновления личного состава нас пригласили поучаствовать в общественных слушаниях за круглым столом с МВД, внести свои предложения. Также мы пригласим обязательно прессу, посмотрим, насколько наши предложения и будут услышаны, учтены и насколько они будут воплощены в жизнь. Обеспечение безопасности журналистов Украины и участников проекта «Дорожный контроль» конкретного ответа мы не получили. Нас призывали обращаться по каждому факту конкретному нападения на журналиста или любого отдельного человека непосредственно в Министерство внутренних дел, непосредственно на имя министра писать заявление, если нет должного расследования со стороны правоохранительных органов на местах. В принципе, это было краткое содержание нашей беседы. А на громадскую раду все пойдут представники? <голос> да, да. Когда это будет? Голос, будет. Это будет 4 апреля. А мы где? будем созваниваться, записываться туда, У нас чтобы есть новость новость будет... Мы все сегодняшние это нас... да, люди. Будет идем, об, этом... Идем на об этом будет об этом будет оповещено на сайте дорожного контроля. Следите за новостями мы обязательно сообщим. Фамилию за министра. Виктор Итушняк. За министра. Спасибо. Спасибо. ДМВД. Я считаю, что какие-то результаты этого есть. Как минимум общественность оповещена о том, что такое происходит. Будем надеяться, что слова МВД не будут расходиться с их действиями. Спасибо всем. Спасибо вам